Только в совершении твоей цели, предназначения, реализование твоей судьбы, твоей жизни, смысле твоей жизни. Только когда ты совершишь твое призвание, твоей цели жизни, только тогда твоя жизнь достигла успеха, состоялась. Только тогда твоя жизнь состоится. Будем считать это. С 51 стиха по 56. Когда же приближались дни взятия его от мира, и восхотел идти в Иерусалим, и послал вестников перед лицом своим, и они пошли, и вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него. Но там не приняли его. Серьезное препятствие. Он должен идти, он хочет идти, он восхотел идти, он стремился идти, и тут дорога была закрыта. Препятствие. Это пример подобное препятствия, которые у нас будут в служении. То есть не всегда у нас в служении перед нами будут открытые двери, чтобы совершить дела Божьи. Иногда будут открытые двери. Но больше всего открытые двери часто бывают в служении. Автоматически, я имею в виду автоматически открывающиеся двери для служителя. Всегда бывает. Именно когда мы не совсем знаем, что делать дальше. Или тогда, когда мы уже были найдены Богом верным в одном деле. И Бог хотел поощрять нас на следующей стадии. Почему бывает иногда, что легко, воля Божья, все двери открыты, все получается, а другое время ты знаешь, что это воля Божья, но все закрыто. Почему такое бывает? Во-первых, потому что Бог хотел тебя поощрять, чтобы ты не разбился. Это часто бывает тогда, когда начинание, либо начинание служения, либо стадии, когда ты еще свежий. Бог не хочет разломать тебя. Он не хочет, чтобы ты был разочарован или торчался. Поэтому Он открывает двери. Вторая причина, почему Бог так делает, чтобы двери автоматически открывались, это потому что, может быть, ты был верным в каком-то предыдущее время, и Бог хотел тебя поощрять в своем следующем призвании, Он автоматически открывает. И третья причина, почему Бог иногда открывает автоматически двери, когда Бог знает, что у тебя нету достаточной веры для сражения, нету достаточной веры. Тогда Он просто это делает, чтобы ты мог уже на следующей ступеньке идти вперед. Поэтому иногда так получается легко для нас. Без моей особой молитвы, без моей особой постов, без моей сражения с дьяволом иногда, потому что Он знает, что ты не можешь пока вынести это. Но почему тогда бывает, что в другой раз, я знаю, что это воля Божья, я должен это делать, но все закрыто. Бог это позволяет иногда, чтобы все было закрыто. Во-первых, потому что Он знает, может быть, что в данном этапе у тебя вера хватит, чтобы вынести противостояние, потому что Он знает, что ты сможешь устоять. Во-вторых, иногда Бог позволяет нам пройти через определенные сильные противостояния, потому что Бог знает, что у тебя силы не хватит выполнить следующее задание, если не пройдешь это противостояние. Потому что пока ты будешь проходить это противостояние в этой ситуации, пока ты будешь сражаться в вере, у тебя вырастет мускулы духовные. То есть Бог начинает использовать эти препятствия, и Бог начинает использовать эти противостояния как способ поднятия тебя в силе и построения в тебе больше мощи, чем ты когда-то знал. Чтобы ты дальше мог в следующей фазе твоей жизни выполнить легче. И следующая причина, почему Бог иногда позволяет, чтобы трудности пришли. Часто это бывает, потому что дьявол не хочет, чтобы ты достиг эту следующую цель твоей жизни. Эту следующую стадию твоей жизни. Отметьте себе эти специфики.